Ребята, всем привет! Это уже 6-я серия, так сказать, после новогодняя. Делаем мы шестерку, снова сделали пищалку эту, отходит контакт платы, он отходит. Серега чилит чисто у себя в гараже, наконец-то он не работает, а отдыхает. Вот такой аппарат, просто, блять, охуевший. Еще дяденьки, это аппарат хозяина. Да, просто, я не знаю, тут карабины, блядь, ну можно нахуй тут сбивать КамАЗы, наверное, такими карабинами, блядь. Я не знаю, блядь, их, наверное, краном 30-тонным можно только оторвать, блядь. Просто эти покрышки, просто посмотрите, Миша, просто сядь рядом с покрышкой с этой, блядь, просто посмотрите, нахуй. Просто пиздец. Миша, блядь, и резина, нахуй. Ну, минимум 1030 покрышка такая стоит. Приехали в Лисик, тут Андрюха. Букин, бля, ебанутый пиздец, меня в магазин заебал. Андрюха, в общем, на марке втором, на таких, блядь, диких тапочках. Долбоем, блядь. Вот на таком аппарате гоняет он. Взял вместо Subaru Forester. Да, ну что сказать, охуительно. Че, Андрюха, что по машине скажешь, интересно? Ой, Атма 2.5. Поехали давай. Ну, поехали. Бля, у тебя нормальная резина-то? Да, на новый. Ну, тем более, такого нахуй, что ты, блядь, ездить что ли не умеешь? Ну, что сказать, пуля, ёпта. А что, ты не собираешься что-то свапать? Я продать не собираюсь. А что, он не понравился? Блять, я хочу другое. По какой причине? По причине того, что, блядь, ну, я наигрался с тачкой, мне хватило на Авито. Понял, понял. С Гришаней. Сегодня погодка у нас шепчет. Движем кататься на лыжах. Гриша дал мне Витины ботинки. Едем снимать для вас контент. Кататься едем в Карабицыно. Там самая нормальная гора у нас в Питере. В маске словно ФСБ. Нас уприм ЛВ. Да, Григорий? Сейчас камеру Гришани наверх прицепим. В общем, приехали в Золотую долину. В прошлом году катались на этом. На Красном озере, да, мы катались? В прошлом году-то. С тобой, да? Включил, да? Подожди, слышь, дай я впереди чуть проеду, ты меня подснимешь. Сейчас прогуле сделаю. Че, может, вот давай с той стороны скатимся? Какой? Там скучно, блядь, кататься, там прямой склон, блядь. Здесь хоть попрыгать можно, хоть падать такой. Хуёвый, но есть. Ну ты лягушонок, блядь. Да, у тебя как ничего не видно вообще. Включил, да? Я вот там вот десятку, смотри, понял, короче, а так. Давай. Мой мужик меня бросил и оставил в поле одну. Типа он просто уехал. Так. Вот так и живем. Но зато могу пока себя поснимать. В общем, да. На самом деле вообще очень здорово. Выбрались к Васиному папе за город. Вот. На самом деле вообще супер. Очень здорово. Погода просто шикарная. Вид тоже пушка. Ой.
Вот этот фрагмент, который я сейчас снимаю, на самом деле прошло, наверное, месяца полтора. Не снимал, поскольку искали оператора, искали камеру. Не был достойной камеры, ну и настроения что-то не было. Долги в универе и всякие замороки были различные, бытовые. Вот, хочу с вами поделиться. Взял ковш в 6. Взял уже мотор. Ну, мотор попозже покажу. В другом эпизоде. Вот такой ковш. В комментариях пишите, как вам. Жига повалит или нет. Будет всех разрывать, мне кажется, вообще. Очень стилевый ковш. Классно смотрится. В общем, народ, это просто трэш. Сейчас вот этот парниша, блядь, покажет вам, во-первых, выхлоп, а во-вторых, что сейчас будет происходить, это просто пиздец. Блядь, баги стоят 2 ляма, блядь. У меня фокус стоит пол-ляма, а баги 2 нахуй. 2 ляма, блядь. Охуеть. Ну это трэш вообще. It's that time of year again. Kool-Aid man, you ready for Christmas? Oh yeah. Yeah. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas is everything on my list, baby. Hey. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas is everything. Это то, ради чего сюда мы приехали, короче. Вот смотрите, что получилось. And I got a whole lot of Christmas glee. Whole lot of gifts I'd like to receive. And you know all year I've been planting them seeds. Everybody in here VIP. Old St. Nick, that's the MC. Gotta see it turn down some old CDs. Playing all your favorite songs from A to Z. Feliz Navidad, no eggnog, more Kool-Aid. Oh yeah. Yeah. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas is everything on my list, baby. Hey. All I really want for Christmas. В общем, приехали за город. В честь моего дня рождения, так сказать, чуть-чуть скромно собрались. Девчонки тут салата настругали. Шашлыка пожарим, сходим в баню, посидим с ребятами. Такая ситуация. Влог начинается с пива, да? Я думаю, закончится пивом. Да? Снимай юмористические влоги. Такие не пранки. Серега, знаете, что говорит, короче? Ну, мы у него на кухне постоянно садимся под колено, пиздим. Он говорит, типа, надо, короче, камеру со штативом поставить и снимать. Как вы бухаете, пиздим, что ли? короче. Как мы, знаешь, мы там что-то какие-то темы такие всякие у нас постоянно, блядь. И веселенькие летят, блядь. Илюх, тебе интересно? Очень. Пиздец. Как говорится, самая вкусная часть сегодняшнего вечера. Это Витюшка. Олечка, что скажешь? Сельская Охуяно, вечеринка, братан, охуяно. Сельская вечеринка. Да, Витек, а ты в 30 лет так же будешь выглядеть? Ему уже 30 лет, он уже так выглядит. Егорка набрал. Егорка, блядь, А он, знаете, как он в 3 классе такой жирный был? Вот Вадим в квадрате реально. Весил килограмм 50. Базарю. Приехал в деловые линии забрать клапана. И на следующей неделе уже повезу ребятам в гараж мотор с машиной. Сегодня будем снимать вечером мотор, тоже подсниму чуть материала. Поэтому вот так вот, короче. Не, деловые линии вообще хорошая компания. Забрал клапана, клаптурбовские облегченные. Пришли посмотреть, как ребята играют в футбол. Антох, что скажешь подписчикам? Да я не знаю. Пацаны, вообще ребята красиво делают. Давай залетай туда, слышь. С ноги нахуй. Оп, нихуя. Здесь 2 Чигулева поставили. Я так и знал, что вы, блядь, поставили. Ну ясен хуй. На кого зайти? У нас минус 1. Так а тут даже пизже, чем, блядь. Не, на сегодня мы не останавливаемся. Че, Антон, комментируй.
что комментировать? Я не знаю, я на вот камеру. знаю, я тебя на не остану, камеру пока плохо ты нормально что-то не скажешь. А? Я тогда узнал, что выкинут уже дважды. Этот сука лежит хитрый, взорвал косяк. И чешет пляму, дом, братая, все ништяк. Но у меня свой подъезд, и вот что интересно. Сдает его петух, что общается с ним детство. Я фламину умотал нахуй хитрую разяву. Нихуя не наебешь. Повторить что-то сяву. Чё? Опа, нихуя! Чё? Иди сюда, нахуй! Опа! Это шава на разводе, паришком печи, пацанчик на хип-хопе. Чё? Опа, нихуя! Чё? Иди сюда, нахуй! Опа! Это шава на разводе, паришком печи, пацанчик на хип-хопе. Приехали к Кире в детейлинг. Последняя жизнь. Мотор 1.5 на продажу. Тут еще вон Versace Car, ёпта, блядь. Кузя. Кузьмич, у тебя Versace Car? Да. Это же бренд, что? И Gucci мотор, да? Это же реклама, ебать. В центре стоит... Коллаборация Лада и Versace. Все, мотора больше нету. В общем, сумасшедший день. Доехал до ребят. Не выходили на связь. Friends Garage. Доехал до них. Подъезжаю уже к Friends Гаражу. И они вышли на связь, короче. Захожу. Все, договорились по ценнику. Все нормально. И говорю: парни, когда машину можно привезти? Думал, повезу ее во вторник. Сегодня понедельник. И мне просто там парень сидит, эвакуаторщик, он говорит: давай я тебе за 1500 довезу ее. Я говорю: ну блин, давай, нафиг мне, типа, мне просто на бензин я потрачу 1000, а так я на эвакуаторе за 1500 довезу ее. И без троса, там, без гемора, без всякого. Так что вот такая ситуация. Сейчас качу Кири в бокс, потому что машина у Кири в бокса без мотора стоит. И забираем машину на эвакуатор, везем во Friends Garage. Посниму сейчас во Friends Гараже, что там, как там. Ребят вообще круто, атмосферно, делают супер все. У них и борщ делают, и все, поэтому, думаю, все качественно сделают, все четко. Так что... А уже собранный, наверное, автомобиль будет в следующей серии. Будет, наверное, ее запуск, скорее всего. Сниму ее настройка, ну и обкатка. И, следовательно, дальше есть еще чики-пуки. Как я на ней наваливаю. Помогать нам делать контент, монтировать видео. Всем желаю удачи. У меня завтра день рождения. Серия про Жигу выйдет следующий, наверное, числа 25-го, где-то так, может 27 марта. Уже как ее собирают, будет видос в инстаграме. Подписывайтесь, ставьте лайки.